Не пора ли нам было, братья, начать старыми словами повесть ратную о походе Игоревом, Игоря Святославича? Начать с этой песни по былям нашего времени, а не по замышлению Баянову. Ярослав и все внуки Всеславовы, уже опустите стяги свои, сложите мечи свои порубленные. Уже выпали вы из дедовой славы. Вы ведь своими крамолами начали наводить поганых на землю русскую, на добро Всеславова. Из-за раздоров пришло к нам насилие от земли половецкой. Начнем же, братья, повесть сию от старого Владимира до нынешнего Игоря.
который скрепил ум силою своею и заострил сердце свое мужеством, исполнившись ратного духа, навел свои храбрые полки на землю половецкую, за землю русскую. Походы князей на поганых затихли, ибо сказал брат брату: то мое, а это мое же. И начали князья про малое вот великое молвить, а сами на себя крамолу ковать. А поганые со всех сторон приходили с победами на землю русскую. Игорь ждет милого брата Всеволода. И сказал ему буйтур Всеволод: один брат, один свет светлый ты, Игорь, оба мы святославичи. Седлай, брат, коней своих борзых, а мои готовы стоят под Курском оседланы. А мои куряне бывалые воины, под трубы боевые рождены, под шеломами взлелеяны, концом копья вскормлены, пути им ведомы, овраги знаемы, их луки напряжены, колчаны отворены, сабли изострены. Сами скачут, как серые волки в поле, ища себе чести, а князю славы. Тогда вступил Игорь князь в Златстремень и поехал по чистому полю. Игорь взглянул на светлое солнце и видит, от него тьмою все воины его прикрыты. И сказал Игорь дружине своей: братья и дружина, лучше убитым быть, чем полоненным быть. Сядем же на коней своих борзых, поглядим, братья Синего Дона. Хочу, молвил, копье переломить, край поля половецкого. С вами, русичи, хочу сложить свою голову, либо испить шеломом Дона. Солнце ему тьмою путь заступало, ночь стонала ему грозою, птиц пробудила, свист звериный стада сбил.
Киев кличет с вершины древа, велит послушать земле незнаемой Волге и Поморью, и Посулью, и Суражу, и Корсуню, и тебе, тмутараканский истукан. А половцы нетаренными дорогами побежали к Дону Великому. Кричат телеги в полуночи, словно лебеди распуганные. Игорь воинов к Дону ведет. А уж беду его стерегут птицы по дубравам. Волки грозу накликают по оврагам. Орлы клёкотом на кости зверя зовут. Лисицы брешут на червленные щиты. Дремлет в поле храброе Олегово гнездо. Далеко залетело. Не было оно на обиду рождено ни соколу, ни кречету, ни тебе, черный ворон, поганый половчанин. Долго ночь меркнет, заря свет зажгла, мгла поля покрыла. Щекот соловиный умолк, говор галочий пробудился. Русичи широкие поля червленными щитами перегородили, ища себе чести, а князю славы. На другой день поутру рано кровавые зори свет возвещают. Черные тучи с моря идут, хотят прикрыть 4 солнца, и в них трепещут синие молнии. Быть грому великому, идти дождю стрелами с Дона Великого. Тут копьем преломиться, тут саблем притупиться ошеломы половецкие на реке на Каяле у Дона Великого. О, русская земля, уже за холмом сокрылась ты. С рассвета до вечера, с вечера до света летят стрелы каленые, гремят сабли ошеломы, трещат копья булатные в поле незнаемом среди земли половецкой. Черна земля под копытами костьми была засеяна, а кровью залита. Бились день, бились другой. На 3-й день к полудню пали стяги Игоревы. Тут 2 брата разлучились на береге быстрой Каялы. Тут кровавого вина не достало. Тут докончили пир храбрые русичи. Сватов напоили, а сами полегли за землю русскую. Уже не веселая, братья, година настала. Уже пустыня силу прикрыла. Встала обида в полках дождь Божьего внука. Вступила девою на землю Троянову.
заплескала лебедиными крыльями на синем море у Дона. Плещучи прогнала обильные времена. И застонал, братья, Киев кручиною, а Чернигов напастями. Тоска разлилась по русской земле. Печаль обильная потекла среди земли русской. На Дунае Ярославлен голос слышится. Кукушкой незнаемой рано кличет. Полечу, молвит кукушкою по Дунаю, омочу бобровый рукав в Каяле реке. Отру князю кровавые его раны на могучем его теле. Ярославна рано плачет, в Путивлено забрали, причитая. О, ветер ветрила! Зачем, господин, силой встречную веешь? Зачем мчишь половецкие стрелы на своих легких крыльях на моего лады воинов? Мало ли тебе было высоко под облаками веять, лелея корабли на синем море? Зачем, господин, мое веселье по ковылю развеял? Ярославна рано плачет, в Путивле городе на Забороле, причитая. О, Днепр Славутич, ты пробил волной каменные горы сквозь землю половецкую. Ты лелеял на струях своих Святославовой ладьи до полка Кобякова. Прилелей, господин, моего ладу ко мне, чтоб не слала к нему слез на море рано. Ярославна рано плачет, в Путивлено забрали, причитая. Светлое и тресветлое солнце, всем ты тепло и пригоже. Зачем, господин мой, простер горячие свои лучи на воинов лады? В поле безводном жаждой им луки согнул, тоскою колчаны замкнул. Тут Игорь князь пересел из золотого седла в седло невольничье. Тогда великий Святослав изранил золотое слово со слезами смешанным, молвил: великий князь Всеволод, не мыслью лишь тебе прилететь издалека, отчий престол золотой поблюсти. Ты ведь можешь Волгу веслами расплескать, а Дон шеломами вычерпать. Ты ведь можешь посуху живыми стрелять шереширами, удалыми сыновьями Глебовыми. Ты, Буй, Рюрик и Давыд, вступите, государи, во злат стремень,
за обиду сего времени, за землю русскую, за раны Игоревы удалого Святославича. Галицкий князь, осмомыслый Ярослав, высоко ты сидишь на своем златокованном престоле, подперев горы угорские своими полками железными. Стреляй, государь, в Кончака, в поганого кочевника, за землю русскую, за раны Игоревы, удалого Святославича. А ты, буй Роман и Мстислав, храбрая мысль носит ум ваш на подвиги. Дон тебя князь кличет и зовет князей на победу. Ольговичи, храбрые князья, поспешили на брань. Ингварь и Всеволод, и все три Мстиславича, загородите полю ворота своими острыми стрелами за землю русскую, за раны Игоревы, удалого Святославича. Погасли вечером зори. Игорь спит. Игорь глядит, Игорь мыслью поля мерит от Великого Дона до Малого Донца. Всплеснулось море полуночью, идут смерчем мглою. Игорю князю Бог путь кажет из земли половецкой в землю русскую к отчему золотому престолу. А Игорь князь поскакал горностаем к тростникам речным, слетел белым гоголем на воду, вскинулся на борза коня, соскочил с него серым волком. Солнце светится на небесах. Игорь князь в русской земле. Девицы поют на Дунае. Вьются голоса через море до Киева. Игорь едет по Боричеву ко Святой Богородице Пирогощи. Страны рады, грады веселы. Князьям слава и дружине. Аминь.